Здрасте. Вы кто? Я. Помощник дежурного. Фамилия? Олейник, я вам сказал. А до этого был другой. Да. А где он делся? Вышел. Куда? В туалет? Писает. Наверное, я не знаю. А когда вернется? Ну, когда закончит свои дела там. А. Дайте мне, пожалуйста, ручку, бумажку, я напишу заявление. Ну, благодарю. А где стульчик? Стульчик там был. Вот лавочка есть. Мне не устраивает лавочка, я хочу стульчик. Нету стульчика где-то. Ну, надо что-то придумать, я ж не могу стоять и писать, правильно? Ну вот лавочка. Вот. Я ж не могу сидеть на лавочке и писать. Почему вы не можете сидеть на лавочке? Это неудобно. Подвиньте стул, пожалуйста. Ой, стол, пожалуйста. К лавочке? Окей. Извините, я... Бездетного он Андрей или Артем? Бездетный Андрей или Артем? Ну, я не знаю. Фамилия не знаю. И не знаете, как его зовут? Да. А себя вы знаете зовут? Да. Как? Ярослав. Ярослав. Вас зовут? Да. Уверены в этом? Да. А вот этого человека вы зовут? Спросите меня об этом. Ну, вы тоже не знаете, как его зовут? Как? Спросите меня. Представиться, если хотите. Ну, вы понимаете, в чем мой вопрос? Я не понимаю, потому что вы мне вопросы не задавали. Я спросил, как зовут бездетного, Андрей или Артем? Я говорю, я не знаю, я знаю, что фамилия Бездетный. Слушайте, а как ваша фамилия? Моя? Ну да. О, так это вы были на телефоне. Ну, а чего вы стесняетесь? Ну, знаете, смотрите, я пришел... Что сообщение нам. Мы его регистрируем. Дежурная часть. Я уже давал сообщение, понимаете? Вы слушайте, вот вы не можете меня выслушать. Я вас выслушал. Вы даете непосредственно сообщение, я его регистрирую. После этого с утра начальник его расписывает на начальника службы. Начальник службы написывает, скорее всего, по мне бездетно. Это уже было 5 раз. Так это не ко мне вопрос, есть Цвяткова. А кому вопрос? Вы неоднократно просили с Цвятковой встретиться. Цвяткова... Во-первых, не неоднократно, а один раз. Во-вторых, она ко мне не явилась. А что в смысле не явилась? Как вы сюда должны были подойти? Чего Вы это? на прием просили. Ну, когда мне должны принести повестку, мне посылка лично домой приходил. Так это при чем? Здесь у нас админ-нарушение. И что, в смысле админ-нарушение? Ну, вас по админ-нарушению приняли, вас вызывали в суд. Ну, я Здесь там вы до сих пор просили- хожу. Здесь вы просили, чтобы вас приняли на прием, правильно? Ну, я так думал, что это так работает, что я прошу, ко мне приходят. Ну, как это на работе, у нас здесь находится на рабочем месте. Ну, а я нахожусь там, где я нахожусь, и что? Ну, вы долго играться будете? А при чем миграция? Вы дали сообщение, мы его зарегистрировали, передали. Это вопрос к ней. А Мы ну-ка. назначили встречу на 10 часов. Вы должны были подойти сюда и пообщаться с ней. Что-то я думал, а почему не она? Но она не участковая, она не выезжает на адрес. Вы же сказали, что она начальник участковый. Наш... Что ну? Так а что она на адрес выезжает? Участковый может выйти на адрес. Начальник участковых находится на рабочем месте здесь. Ну пусть будет, бездетный, он же ж участковый. Да. А чего он не пришел? Это к ней вопрос, не ко мне. Да ебаный в Это рот. к начальнику. А кому, кому задавать эти вопросы? Вот Цвяткова есть, с ней пообщаться. Где она есть? Сейчас на рабочем месте, скорее всего, уже и нету. Уже полусного вечера. Они в 6:15 рабочий день заканчивается. Да.
Когда задерживаются, когда не задерживаются. Это будет вопрос. Что мне сделать? Ну, вот как какой-то полицейский 19 числа с Мечникова 4 забрал судную экспертизу. Мне в судной экспертизе на Мечникова 4 сказали, что они не скажут, кто. Как мне узнать, кто? Давайте сложим это на бумаге, зарегистрируем это ваше Давайте. заявление. И получим, наверное, ответ от исполнителя. Кто будет исполнять ваше заявление. Но Завтра позвоним. я же уже излагал на бумаге. Вы в сообщении, да, излагали. Ну, я же вам объясняю, что вот перед вас Цвят. Цвятка получает ваши все заявления. Почему она ничего не делает? Так ко мне какой вопрос? Есть начальник. Ну я же должен кому-то, вот смотрите, Цвязкова нет, я же кому-то должен задавать Начальник вопрос. отделения есть. Или что? Когда я задаю вопрос по телефону, вы кидаете трубку. Никто не кидает трубку. Да, ну конечно. Начальник Дай вам отделения- дослушать или что? Начальник отделения есть Лишенко, у которого есть приемные дни. В понедельник с 4 до 7. Можете ему сказать свою проблему. Есть Цвяткова, которую ну, вы мне позвонили, она назначила вам встречу. Вы на нее непосредственно на эту встречу не пришли. Она на нее не пришла. Послушайте, начальник находится на рабочем месте. А я нахожусь на том месте, где я нахожусь. Почему я должен к ней ходить? На адрес по своему заявлению выходит участковый. Почему он не пришел, это не ко мне вопрос, это вопрос непосредственно к начальнику его непосредственному. Вот Если видите, начальник вы ни за возьмет- что не отвечаете, зато вы за нее вписываете. Я отвечаю за то, что я здесь нахожусь, принимаю, направляю, но никак за рассмотрение ваших заявлений. Давайте начнем сначала. Я не отвечаю. Я хочу, чтобы по факту моего избиения провели какие-то действия. Правильно? Ну, я же это, наверное, хочу, да? Ну, как вы считаете? Так напишите, изложите в заявлении, что был какой-то факт. Я же уже излагал заявление. Я ж не могу к вам приходить, блядь, и каждый день писать заявление, правильно? Слушайте, ну что вы за человек? Ну, вас так учили никому выражаться постоянно? Меня так Что учили вы- выражаться постоянно, Я да. понимаю, что у вас Я есть быдло. такие- Все, мы с этим закончили наконец. Так при чем? Ну, Я так и буду разговаривать. Это мое право, правильно? запрещено, ну, законом. Да не запрещено оно законом. Есть мелкое хулиганство такое. Ну и что? В общественном месте, это не общественное место. Я хочу вас разочаровать. Ну и что Я это? вам скажу, Это не я общественное. вам скажу, на сегодняшний день определения общественного места нету до сих пор. Там указано общественное место, парки, скверы, остановки, там туда-сюда. Так, есть. Если есть купал, достань почитай. Есть скупчение людей там где. Тут скупчение людей. Говорится по вашему заявлению, что ну, вы хотите, да, ну, я вам объясняю, напишите в заявлении, сложите это все. И придите с этим же заявлением. Но я же уже писал. Так на прием к начальнику, я вам говорю, что Так я же уже назначал прием начальника. начальник участкового был. Ну. Так вы должны к нему прийти, не он к вам. Ну почему я должен Да, к нему начальник, прийти? как это начальник будет к вам на адрес ехать? Начальник не сможет каждому человеку заявителю ехать на адрес. Ну то есть, Смотрите, когда Басаида привозит мне повестку на дом, он может ходить неделю. он Да мне инспектор. насрать, кто он по большому Он счету. инспектор, Молодец. это не начальник. Я думаю, если бы Цветковой вручили повестку, она бы тоже ко мне ездила неделю. Если бы ей вручили, она бы ездила. Да, если бы у бабушки был, да, она была бы Слушайте, ездить. ну давайте определимся ну, в сути нашего заявления, что вы хотите. Я же уже писал заявление. Почему по моему заявлению ничего не Я делается? объяснил уже третий раз, объясняю свои обязанности. Я регистрирую ваше сообщение, либо заявление, либо жалобу и передаю ее дальше руководству. Хорошо, давайте мы еще раз назначим встречу, но только уточним, что я должен прийти, хорошо? Потому что просто в прошлый раз я не знаю, с кем мы назначали встречу, но тот, с кем мы назначали встречу, который принимал эту встречу, он не уточнил, кто к кому должен Чтобы не прийти. было голословным, вы сложите в заявлении, что я прошу назначить мне встречу. Меня харит. Давайте я это изложу. Давайте. Ну, сообщением, заявлением. Дать вам ручку, держите, это, кстати, ваша ручка. Давайте. Дайте листочек. Я там ничего не написал. Ну, вы почитайте, я напишу на нем листок. Вы можете взять пустой листочек, на нем написать. Давай. Смотрите, я даже никого не снимал на видео, видите? Ваш товарищ также головой кивал, а потом обиделся. Я буду читать заявление, а ви будете диктувати. Смотрите, 25.10.17 в 19.30 до Червонського ОП звернувся громадянин Іван. Имущество. Александр Сергеевич. Ну, там по-другому у вас, по-моему.
Конечно, по-другому. Ну, это тупо спрашивать Давайте со слов, в 10-й раз. Так вы сейчас здесь находитесь, вы можете мне сказать данные полностью? Давайте составим, и вот вы хотите составить заявление. Давайте составим. Я хочу с кем-нибудь поговорить, кто наконец-то сможет это не вечером, решить. это делается в рабочее время. Я это делаю тогда, когда мне удобно, Вы мне можете понимаете? оставить сообщение, заявление. Я вам еще раз объясняю. Вот я вам его и оставляю. Вот так Цветкова и передает Александр Сергеевич. А я приду и скажу: Сергеевич. Хорошо. Дату рождения говорите? В Википедии есть, как у Пушкина. Телефон, адрес, то же самое? Тоже в Википедии, да. Про те, що ви хотите? То же самое, что хотел в прошлый раз. Мы составим с вами секс? Фантазируйте. Ну, я не могу за вас фантазировать. Вы мне скажите суть, я это сфантазирую, я его составлю. Я хочу встретиться с Бездетным и с Цветковой. Мне для этого нужно что-то фантазировать? Я что-то в этом очень сомневаюсь. Святка вам нужна. Ну, наверное. Не знаю, там... Узнать, когда она вас может принять. Ну да. И Бездетный. Андрей он или не Андрей, я не помню. Тем более я у вас спрашивал, вы не помните. Вы даже не помните, кто с вами работает. Я с ним не Да работаю. понятно, что ты лох, да. Какой лох? Это... Обычный лох, обычный. Да. А вы кто? Я такой же лох, как и ты, только чуть-чуть лучше. Ну, может быть. Это не может быть. Не такой же, если уж... Да закрой рот, все, и сиди там в своей комнате. Все. Сейчас позвонит вам, говорят, когда. Руку заберите. Не хочу. Сейчас... Да открой, ты слышишь, я тебя не разрешал закрывать. Да успокойся. Я спокойный. Ну и все, сиди там себе не Не вякай. сиди, и Когда, не он, вякай. когда он может? Когда вы можете принять его? Давайте время, чтобы я сказал сейчас человеку. Завтра 15:30 подходит вам? Да, Если только вы сюда приходите, иначе мы выезжать не будете на адрес. кабинет. У вас 6-й или нет? 6-й кабинет, 15:30 завтра устраивает? Устраивает, только я никому записываться не буду, ясно? А при чем записываться? Ну, Потому что, чтобы сюда зайти, надо кому-то записываться. Да, То есть вам я никто не захожу, говорю, что я к Святковой, в какой кабинет, нет, я тебя не нет, спрашиваю. Смотрите, у нас здесь есть журнал приглашенных, запрошенных. То есть я уже буду записан. Так, причем вы покажете документы, вас пропустят сюда. Хорошо. Ну все. Завтра 15:30 Цвяткова готова вас принять. 6-й кабинет. Все, хорошо. Все? Да, Бездетный? бездетный. Бездетный там будет или нет? Желательно, чтобы был. Все, принял, хорошо. Все, добренько принял. Давайте. Все, завтра 15:30, 6-й кабинет. Сюда Бездетный Бездетный вместе с ней будет. тоже будет. Да. Все, спасибо. Видите, какие вы хорошие, когда не по телефону. Будьте здоровы, живите богато.